Ангеле Божий, хранителю мой святый, живот мой соблюди во страсти Христа Бога, ум мой утверди во истинном пути и к любви горней уязви душу мою, да тобою направляем, получу от Христа Бога велию милость, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Ангеле Христов святый, к Тебе припадая молюся, хранителю мой святый, преданный мне на соблюдение души и телу моему грешному от святаго крещения, аз же своею леностью и своим злым обычаем прогневах Твою пречистую светлость, и отгнах Тя от себе всеми студными делы, лжами, клеветами, завистью, осуждением, презорством, непокорством, братоненавидением и злопомнением, сребролюбием, прелюбодеянием, яростью, скупостью, объедением без сытости и опивству, многоглаголанием, злыми помыслы и лукавыми, гордым обычаем и блудным возбешением, и мыслям хотение на всякое плотское вожделение. О злое мое произволение, его же и скоти бессловеснее не творят. Да как возможешь и воззрите на мя, или приступите ко мне, аки псу смердящему, которыми очима, ангеле Христов, возрише на мя, оплетшася зле в гнусных делях. Да как уже возмогу отпущение просите горьким и злым моим и лукавым деянием, вня же впадаю по вся дни и нощи и на всяк час. Но молюся ти, припадая, хранителю мой святый, умилосердися на мя грешного и недостойного раба Твоего имя. Буди ми помощник и заступник на злаго моего сопротивника святыми Твоими молитвами, и Царствие Божие причастника мя сотвори со всеми святыми всегда и ныне и присно и во веки веков. Аминь.